Только три года пенок может жить любовь, и раступает коды. Давайте третья песня. Пенобой возник три с половиной года назад. С какого-то момента э, торпед срывался, и полились слова. Первая песня была, как ни странно, песня под названием «Смысла точка нет». Вот, и, казалось бы, после такой песни уже, наверное, больше и сказать нечего. Но получилось все наоборот. Пиано Это такой мир а, через призму пианино и через призму а, молодого человека, который живет сейчас и здесь а, и вдыхает все, что вокруг происходит, и собственно передает людям. Дмитро утверждает, что ихнюю музыку слушают особливые люди. У них в глазах есть интерес к жизни. По крайней мере, я чувствую его. И есть. А, Это такая жизнеутверждающая атмосфера. Концерти піано Бой Разюше відрізняються від інших виступів. Відчуття унікальності соло-гурту відчувається в кожній репетиції. Тут всі учасники віддаються на повну. До речі, у Дмитра є і своя власна стратегія побудовано номерів. Я люблю магію определённых чисел. Вот. А люблю слово люблю число 13. А на концерте люблю на большом, чтобы была 21 песня. Вообще это очень интересный процесс, писать трек-листы и строить программу. В конечном счете для меня очень важно не просто сыграть песни, и сыграть музыку, которую я там с соратниками написал, что я это в жизни много раз делал интересно сделать что-то, чтобы воздух поменялся. И это, власно, у вас достаточно хорошо выходит. До того же на шоу глядач сможет оценить и вокальные, и актерские способности еще одни ей людины. Есть песня «Зомби» в альбоме. Это самая социальная песня в альбоме. Это такой крик души о том, что... что, нас окружает. Мой сын, который записывал одну страфу в записи в альбоме, он выходит у нас в костюме Дарта Вейдера вот, и читает этот рэп. Он очень любит участвовать в этом всем, и просто он очень такой ответственный парень и очень всегда горит тем, чтобы было круто на выходе и хороший был результат. Выступы пиано бойца творчество, что народживается в прямом эфире. У нас такого не бывает, что все это плавно. У нас по плану одно, а получается на деле другое. И у этого есть своя прелесть. Мы пока. Uh, не, та группа, которая исчерпала свой потенциал. Мы все время растем, изменяемся. Но это дает ощущение жизни. жизнь. мы сейчас в такой стадии находимся. Меня это очень радует, но это не закончится. Тут же в шоу от Шурова и его музыкантов. Мы же, сповнені натхненням, вирушаємо за інші лаштунки.